Правда ли это? И так произошло? Ну, да, это правда. Я никогда не был членом правого сектора. Даже на выборы я шел как самодвиженец, нигде не упоминая о правом секторе. Целенаправленно к этому задавал вопрос, потому что я иду как правовому движению. Потому что никто не предлагает пользоваться такими ресурсами. Сейчас принято решение из-за того, что практически нет времени практически Я сплю действительно порядка 3-4 часов в сутки. Я концентрирован на этой работе. И я объяснил Дмитру Ярошу, он сказал, да, он понимает мое отношение к работе, он что я конфиденциалист, поэтому он согласится. Вы остаетесь членом правого <coughs> сектора? Я не член правого сектора. Мы бы... остаемся друзьями с Дмитрием Ярышем, с Андреем Тарасиным. Я остаюсь с Дмитрием Ярышем членом КРОВ. То есть это да. А в правом секторе я не состоял, поэтому в данный момент я отхожу. Но? И, допустим, сегодня утром я консультировался и пообратился с правого сектора, потому что, несмотря на то, что я отхожу, им нужна по какая-то помощь, сопровождение информационная какая-то поддержка. Там я могу, я их консультирую помогаю.